Добрый день. Вот сегодня я тут прибиралась все, потому что заливала вот цветочки, и все у меня уходило на эту. И получилось так, что она вся запачкалась. Вот это тут, видите, пластик такой. Он весь запачкался. Вот клееночку постелила, потому что иногда наливаю, и получается вот так, что все цветочки были вот такие ухоженные. Вот, а сегодня вьюга за окном, метелица. Метелица за окном. И, как сказать, много снега намело. В общем, такая вьюга. Вот полила все тут, прибралась маленько. Приготовила салатик. Салатик я приготовила. С помидоркой. Купила лук такой. Красный, такой сиреневый. И вот сделала салатик с помидоркой и с картошкой. Купила кексик. Такой купила Савушкин. Йогурт творожный. Ем. И вот здесь тоже клееночку сделала, потому что, видите, как сказать, все заливаю цветочки, и они потом, пластик весь, такие пятна, они не отмываются ничем. Получается некрасиво. И вот потом я уже очищала их, не знаю, чем очищать. Вот. Вот готовлю что-нибудь. Что-нибудь приготовлю, что-нибудь это. Это моя кухня. Занимаюсь, обеды делаю. А сегодня прохладно, как вы дома. Не знаю почему. Вот я сейчас вышиваю, видите, какую вышивку. Это абстракция. И поэтому какой-то, видите, такой рисунок, как бы непонятный. И как-то так напечатано, что я даже не знаю, как тут и вышить. В общем, вот сейчас коричневым вышью. Вот, потом этим оранжевым еще немножко надо. Ну, вот такая абстракция получается. И небо еще вот такого цвета у меня нет. Такой какой-то нежно-нежно бирюзовый такой. Голубой какой-то. Может, с белой ниткой сделать, не знаю. В общем, еще много, конечно, вышивать. Тут рамочку я вот уже купила. Вот, но не знаю. В общем, делаю вот такое вышивание. Вышиваю, там еще что-то делаю. Прогулялась, сходила в магазин, кое-что купила. Вот. Ну что еще? Все у меня так хорошо, все прекрасно. Все замечательно. Стараюсь прогуляться, стараюсь куда-то пойти, хотя и метелица за окном. Снега навалило много. Но все равно прогулялась немножко. Посмотрела, как и что. А сейчас занимаюсь домашними делами. Нужно все сделать, приготовить на обед что-то, еще что-то сделать. В общем, такие домашние дела. Вот. Вышиваю немножко. А на улицу как-то и не хочется идти. Ну вот прогуляться, в смысле, я прогулялась немножко, но больше не хочется. Вот. Ветер сильный.
проходит день. Пусть у вас тоже все будет хорошо. Всего вам желаю всего хорошего, чтобы вы были счастливы, здоровы, чтобы все у вас получалось. Всего вам самого доброго. Пока-пока.